Assalamu alaikum, sayılı seyirciler. Haberler canlı yayında stüdiyada Elvina Halilova ve bugünkü yayınımızda men sizlerine böyle haberlerden tanıştım. Şimali Kırım kanalının tehlikesizliği депутатlarının kararı. У нас є п'ята колонна, всі це розуміють. Kırım'da обсерваторларының vaziyeti. На первое нам дают кашу, на второе рис с котлетой. Ну, это не каждый день, понятно. Тайган hayvanat bahçesinde Кенеде Козайдын. Красавчик. Шерстка такая мягенькая. Kırım Birlemliğinin aktivisti, граждан журналисті Нариман Мемедиминов koloniyaga etap etildi. Tam bulungan yeri belli değil. Bu haqda advokat Emil Kurbidinov aytып berdi. Bundan evvel advokatlar onun muddetten evvel azat etilmesi hakkında ariza bergen edi. Onun bulungan yeri değiştirilmesi sebebinden ariza yanıdan berilmesi gerek olacak. Думаю, что власти делают все для того, чтобы Нариман просто вот так оттягивают, да, чтобы он просто, что называется, от звонка до звонка отсидел в колонии, вот, и весь срок отбыл свой. Они делают все, они очень долго тянули с апелляционной жалобой, просто не назначали ее до тех пор, пока мы жалобу не написали. Как только жалоба поступила на то, что идет волокита, вот, они рассмотрели эту апелляцию. Мы потом сразу подали в суд на УДО. Они, скорее всего, об этом узнали и увезли его из этого следственного изолятора. Вот посмотрим дальше. Они вот желают, чтобы Нариман от звонка до звонка отсидел весь срок. Не хотят, чтобы он по УДО вышел даже на месяц, на два. Я так себе это представляю и вижу вот по сложившейся ситуации. Как нам сообщили одни из наших подзащитных на судебном заседании вчера, вот они видели Наримана, успели с ним пересечься, и он сказал, что его этапируют в колонию поселения в Ростовской области, там по месту, то есть, где он сидел в следственном изоляторе. Вақтынча işgal etilgen topraklarının реинтеграция meselelerinden Parlament Komiteti Şimali Kırım kanalına ait olgan obyektlerinin korçalabı ve mudafasından acele tedbirler alınmasına, Xerson vilayetinde Rusya Federasyasının propaganda ve istihbarat faaliyetine karşılık artırılmasına dair kararga kol tutmadı. Komitetinin онлайн oturuşu ise böyle şekilde geçti. Перша пропозиція – це рекомендувати Верховній Раді України проект постанови Верховної Ради України про заяву Верховної Ради України щодо спроб відновлення масштабного водопостачання до Північного Кримського каналу до тимчасово окупованих Автономної Республіки Крим та міста Севастополя та закликів про нібито потребу такого відновлення. Реєстраційний номер 3207. В нас є п'ята колонна, всі це розуміють, і єдиним таким правильним шляхом було б те, щоб знову деякі з партії ОПЗЖ, як пропонують, це близькі стосунки з Росією. І в Криму, і на Донбасі, виходячи з цієї позиції, мешкають громадяни України. Я хотів би, щоб наші колеги і колеги, які сьогодні знаходяться в Верховній Раді, про це ніколи не забували. Прошу визначатись та голосувати за цю пропозицію. Народний депутат Бойко Юрій Анатолійович. Я проти цієї пропозиції. Народний депутат Горбенко Руслан Олександрович. Я проти цієї Лубінець, я голосую за. Медведчук Віктор Володимирович. Категорично проти. Народний депутат Рабінович Вадим Зіновійович. Віктор Володимирович, а можемо ми вас... Він проти, тому що це позиція нашої партії. Да, можемо. Да, можемо, тому що є Юрій Анатолійович Бойко, є я. І це позиція нашої фракції, у нас партійна дисципліна дуже жорстка. Юрій Анатолійович це підтвердить. Так, я просто хотів, щоб це пролунало від вас, бо хочу всім зазначити, запис нашого комітету буде розміщений на Ютубі, щоб мене як голову комітету не звинувачували. Це дискримінація Вадим Зіновійович. Де він? Ми його бачимо, але таке враження, що він нас... Я думаю, що жестами. У нього технічні неполадки. Да, але ми його бачимо. Він мені тільки що зателефонував і сказав, що він проти. Чийгос Ахтем Зейтулаєвич. За. Яковлєва Нелія Іллівна. Я утримуюсь по цьому питанню. Шановні колеги, дана пропозиція набрала
А ти мене забув? Алло, Манзій Сергій Володимирович, ми вас чекали, коли ви до нас приєднаєтесь. Як ви голосуєте по даному питанню? Я утримався. Карарға Дорт комитет азасы қол тұтты. Олар арасында Авропа бірдімлігінден Мустафа Джемилев Ахтемчи, Голос фырқасындан Рустем Умеров ве комитет башы Дмитро Лубинайт. Қарарға қаршы олғанлар За життя мұхалифет платформасындан Юрий Бойко, Виктор Медведчук, Вадим Рабинович ве Слуга народу фырқасындан Александр Копыленко. 6 кіші Слуга народу азалары Костянтин Косай, Алексей Кузнецов, Тарас Тарасенко, Максим Ткаченко, Нелли Яковлева ве Сергей Манзи бейтарaf қалды. Ишғал етілген Қырымда бір күн ішінде 6 яңа коронавирус хастасы қайды етілді. Умумен ярымадада 405 кіші вирусқа яқаланғаны хабер етілді. Город Симферополь 1 случай, Евпатория 1 случай, Исаакский район 4 случая. Это семья из 4 человек. Один пациент, бывший в тяжелом состоянии, длительное время находящийся в реанимационном отделении, скончался. Қырымда беңден зиеді инсан обсерваторларда бұлына. Ярымадаға келгенлерінің эпосы обсервацияға мечбури шекілде қойыла. Қырымлылар бедава яшай қалғанлары пара төлемек керек. Андаки шарайт вақыт насыл кечкені венелернен ашатқанлары ақында Қырымлы Меймет Уста айтып берді. Кезлевдеки обсерваторда бұлына. Келіңіз сейретейік. Я попал в обсерватор в город Евпаторию, обсерватор Победа. Попал я сюда 24 мая из-за того, что пересекал границу Крыма с Украиной. Пару дней нам не разрешали открывать двери в коридор, но позже нам их открыли, потому что каждый день, по несколько раз в день играет пожарная тревога, и люди начинают паниковать, люди начинают выбивать двери, дети начинают плакать. Так выглядит наш коридор. Моя комната 506. Здесь шкаф, куда мы можем положить куртки, чемоданы. Небольшой коридор. Основная комната. Как я говорил, сначала я жил с соседом, но его вчера выписали уже. Мы имеем здесь телевизор, стол, где кушаем, зеркало. Моя кровать. Здесь выход на балкон. Здесь есть возможность поперекрикиваться с другими соседями. Изначально нас с соседом поселили в другой номер, но мы попросили нас оттуда переселить, так как там были неполадки с проводкой, и мы не могли даже телефоны зарядить. Выглядит завтрак в обсерваторе Победа. Здесь на первое нам дают кашу, на второе рис с котлетой. Ну, это не каждый день, понятно. Хлеб, сыр, масло, кофе и булочка. На обед дают суп. И на второе дают макароны с котлетой, или рис с котлетой, или рагу какой-нибудь с котлетой. И если тест покажет отрицательный результат, то вас отпустят, возможно, раньше. То есть на 12 или на 13 день. И это радует. Да? Меня должны отпустить сегодня или завтра. А в конце хотелось бы пожелать всем здоровья. Украинада соңғы 24 саат içinde коронавирусқа 588 кіші яқаланды. Бұл уақытта Украина сағлық сақлaf назирі Максим Степанов айтып берді. Оның айтқанларына көре хаста сайысының артмасы, карантин емшатылмасы ве сағлық сақлaf назирлігінден берілген тевсиелерінің бежірілмемесінден бағлы. Егер хаста сайысы артмаға девам етсе, карантин тедбірлері кенеде артажақ. Ще раз хочу звернутися до всіх українців. Пом'якшення карантину в той же самий час чітко регламентує наші епідеміологічні заходи, які ми рекомендуємо для всіх українців. Це користування засобами індивідуального захисту, масками, респіраторами, це користування антисептиками, це дотримування соціальних дистанцій. В іншому випадку ми можемо спостерігати збільшення кількості захворівших і як наслідки, звичайно, тоді МОЗ буде рекомендувати введення якихось додаткових заходів.
Русияда ресми малюматқа көре бір күн ішінде аман-аман 9.000 кіші коронавирусқа яқаланды. Умумен пандемия вақтында Русияда 441.000 коронавирус қастасы қайдетілді. Олар арасында 5.000-ден зияде кіші өлді. Ишғал етілген Ахмеджетте үйінің бірінден башла Барандинская соқағында созды 3.500 чечек отыртылды. Бұл ақта Ишғалжы шәр шурасының қожалық департаментінің башы Якуб Зейтулаев айтып берді. Амма шәр сакенлері анда келіп, әр шейіні өзлері тәшкерді. Мемурның айтқанлары да ялан олып чықты. Мы находимся на Бородинском кольце. На этом Бородинском кольце было высажено на сегодняшний день 3500 цветов. Я с таким восторгом приехала на это кольцо для того, чтобы посчитать цветы. Потому что веры словам администрации нет. И хочу сказать, что мы убедились в том, что это абсолютное вранье. Путем несложного сложения мы можем понять, что здесь не то, что 3500 цветов нет. Здесь, дай бог, есть 1000, потому что полностью композиция из 3 ромбов включает в себя 350 цветов, а их, соответственно, 3. То есть это 1050 единиц цветов. Тайган Айванат паркында кенеде көзайдын. Анда да бір эшек баласы доғды. Бұақта сафари паркының мудирі Олег Зубков хабер етті. О YouTube каналында айванчықның видеосыны да байлашты. Бэби-бум продолжается, и в парке Львов Тайган появился вот такой прекрасный малыш в семействе осликов. Посмотрите, он еще слабо стоит на ножках. А вот его родители. Бунин Семен сағлықлашам, Facebook сәйфемізге хош олыңыз ве бұзылы олыңыз көрішмек үзіре.